привет, ребята! Сегодня мы будем делать лизуна. Здравствуйте, ребята! Да, тетя Оля у нас будет делать лизуна, потому что мне может прыгнуть, и у меня разделись руки. Сегодня мы будем делать слайм. Вот такая замечательная коробка, в которой можно сделать 3 вида слайма. Да, Сегодня мы будем делать мягкий слайм с приятной на ощупь текстурой, желтый. Это как, да, это Сейчас желтый. достанем, что у нас здесь в коробке. Да. Вот наш первый лизун. Так, мы уже сделали лизун розового цвета. Также у нас есть разный клей для изготовления слайма. Сегодня мы будем использовать вот такой. И как же... Нам нужна форма для смешивания. Мы ее сейчас откроем. Вот сейчас будем прям делать желтый. Так, достанем нужный цвет, он у нас будет желтым. Так, разрежем. Итак, мы разрежем нужный пакетик желтого цвета. Добавим его. Он разрезался. Так, добавим его. Возьмем нужный клей. Да. Выливаем его Выливаем его полностью. полностью. Потом хорошенько перемешаем. Да. Перемешивание нужно, ребята, чтобы рисунок получился хрупким и совсем не засыхал. Да, ребята. Жмем. Еще самые ценные капли. Да, я знаю, что мы все капли там. Теперь берем лопатку и тщательно все перемешаем для получения однородной текстуры. Так, теперь нам нужен активатор. Да, активатор. Активатор 18 рисунок легкий и никогда не засыхал до 10 дней или до 20. Аккуратненько его вливаем. В эту баночку. По мерному стаканчику 18 мл. Готово. Закрываем. Выливаем активатор вместе с слаймом. Снова перемешиваем тщательно до получения однородной консистенции. Не хочет отлипать от палочки. Да, хитрый лизун. Так, теперь его нужно хорошенечко помять для однородной консистенции. Так, ну вот он наш слайм. Да. Теперь его можно тянуть, рвать, снова месить. Вот такого красивого, насыщенного желтого цвета. Так, можем его повернуть.
аккуратненько. Остатки баночки. Так, попробуй его какое. Смотри. Видишь, к рукам не пристает. Нужно его растянуть. Вот такой замечательный слайм у нас с тобой получился. Сказаем его в шарик. А на него сейчас будет дырка нападать. Какая дырка? Обычная, это пальцы. Ну что это? А, пальцем ты будешь его протыкать? Да. Смотри, какой. Растягивается. Ай, вы чё вас ходите от меня? Я хочу вас видеть. Прилипает. Нет, смотри, он к пальчикам не липнет абсолютно. Какой тянется, Сейчас мы льется. один кусочек у него остался. Снова Что в нем. здесь делать? Давай его сюда. Зачем он кусок? Ты его так порвала. Ты не порвала. Ну мы сами его порвали и нам отдали. Видишь, какой замечательный у нас получился. Да. Это. Дайте его потрогать. Потрогай. Он сейчас будет растягиваться, а я с этим лизуном буду что-то делать. Наверное, его буду тянуть. Вон один кусок, надо... Также мы можем сделать еще один слайм. Ну, так же не можно. Вот, скатать. Можно шарик. Вот такой вот он пальцем у меня прилипает. Ну, маленький кусочек. Его надо аккуратненько отлепить. Ну, все не прилипает. Рвется, тянется. Ну вот, ребята, мы с вами сделали сегодня слайм. Теперь пора прощаться. Да. Подписывайтесь на наш канал Пока-пока. и ставьте лайки. Да. Пока-пока! Пока-пока.